Дорогие друзья, приглашаю вас связать очень нежное, красивое ленточное кружево. Кружево получается двустороннее. С одной и с другой стороны смотрится очень нежно и красиво, вяжется очень-очень просто. И в процессе вязания мы с вами рассмотрим выполнение сложных столбиков. Вот такая красота у вас получится. Присоединяйтесь. Обязательно пишите в комментариях, что у вас получилось. Для работы нам потребуется, в моем случае это крючок 1,4, можно 1,5. И хлопок у меня стопроцентный, мерсеризированный, 169 метров в 50 граммах. И вот такая красота у нас с вами получится. Приступим к работе. Начинаем выполнение нашей ленты с 12 воздушных петель, замкнутых кольцом. И выполняем с вами основной мотив круглый, который в дальнейшем у нас с вами повторяться не будет. 1 воздушная петля, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Мы выполнили цепочку из 12 воздушных петелечек. Далее я ввожу крючок в первую воздушную петлю и выполняю соединительную. Мой круговой ряд завершен. И далее я буду выполнять столбики с накидом. Я выполняю 3 воздушные петелечки подъема. И в мое кольцо я буду провязывать 24 столбика с одним накидом. Поскольку у меня один столбик заменен воздушными петелечками, то всего столбиков будет 23. То есть всего их должно быть 24. Один мы выполнили и заменили его петлями подъема. И далее выполняем 23 столбика. Смотрите. Нить я буду прокладывать, и в дальнейшем мне ее будет намного легче убрать. И я провязываю. 1, 2, 3, 4 и так далее. Мы выполняем наши столбики. Мы завершаем выполнение нашего первого ряда. Напоминаю, это столбики с накидом. Всего их должно быть 24. Один столбик у нас заменен петлями подъема. И после того, как мы выполнили 23 столбика, мы завершаем выполнение в нашу первую воздушную петелечку подъема. Я ввожу крючок и выполняю соединительную. Аккуратненько можете распределить столбики по колечку. И мы с вами продолжаем работу. Это у нас с вами будет второй ряд. И второй ряд у нас с вами будут сложные столбики. Что мы с вами делаем? Мы выполняем 2 воздушные петли подъема. 1, 2. Далее накид на крючок. И я ввожу крючок в вершинку столбика. Видите, да, следующего. И выполняю столбик с накидом. Далее я выполняю 3 воздушные петли. 1, 2, 3. И далее мы с вами будем выполнять сложный столбик. У нас именно воздушные петли здесь и столбики, это будет заменять у нас самый первый сложный столбик. А сложные столбики по всему второму ряду мы будем выполнять вот таким образом. Смотрите. 2 накида на крючок. Я ввожу крючок в вершинку и выполняю незавершенный столбик с одним накидом. Далее накид, ввожу крючок в вершинку и незавершенный столбик с накидом. Далее очень внимательно я провязываю 2 незавершенные вершинки. Видите?
Далее я провязываю мой столбик с накидом, как обычно, да, который у меня остался на крючке. И далее выполняю арочку из 5 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5. Выполнили. Накид. И я ввожу крючок. Смотрите, вот видите, мои 2 вершинки провязанные. Захватываю 2 нити. И провязываю столбик с накидом. И смотрим, что у нас получилось. Вот видите, такой сложный столбик у нас с вами получился, интересный и красивый. И он у нас будет вот таким лепесточком. Далее мы то же самое делаем. 2 накида. Я ввожу крючок в вершинку. Давайте выполним еще один. Выполняется очень просто, вяжется интересно. Накид. Вводим крючок, незавершенный столбик. Провязываем вершинки. Далее довязываем наш столбик с накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Накид. И столбик с накидом мы провязываем вот в наши 2 петли. И наш второй сложный столбик готов. Так мы с вами будем выполнять до конца нашего ряда. Это у нас с вами второй ряд. Мы с вами выполнили наши сложные столбики. Их получилось 11. И вот 12 наш такой, скажем так, незавершенный. Да? Вот он служит для завершения ряда и для начала ряда. Всего сложных столбиков должно быть 12. Как мы завершаем наш ряд? Очень внимательно. После того, как мы выполнили 11 столбик, ну или, скажем так, полный 11, да, мы выполняем накид на крючок. И далее вводим крючок. Вот видите, как мы с вами выполняли наш столбик, да, с накидом, помните? То есть захватывали за вот эти 2 нити. И провязываем столбик с накидом. Выполнили. Далее мы выполняем очень внимательно. Нам нужна арочка из 5 воздушных петель. Мы эту арочку заменяем чем? Мы заменяем ее с вами 2 воздушными петелечками, накидом на крючок и в воздушную петлю, вот она, 3-я, мы ее выполняли, видите, вот перед столбиком, хорошо ее видно. Мы выполняем столбик с накидом. То есть мы с вами нашу арочку заменили 2 воздушными и столбиком с накидом. И автоматически уже как бы перешли к выполнению следующего ряда. Я остановлюсь, мы посмотрим, что у нас получилось. Вот такой второй ряд. Очень просто вяжется, но в то же время, видите, очень ажурно смотрится и красиво. И мы можем приступить к выполнению 3-го ряда. Для этого мы будем как бы обвязывать, да, наши лепесточки. Смотрите, мы выполняем 3 петли подъема. Далее накид на крючок и под нашу арочку будем провязывать столбик с накидом. Далее полустолбик и столбик без накида. Выполнили. И под следующую арочку уже это мы с вами выполнили половинку лепесточка, а здесь мы будем выполнять уже полные лепесточки. Я просто потом покажу, как завершить наш ряд. Полный лепесточек мы выполняем. Под арку я выполняю столбик без накида, полустолбик, далее 3 столбика с 1 накидом, полустолбик и зацепилась ниточка, я повторю выполнение полустолбика и столбик без накида. Все достаточно просто, смотрится аккуратно и ажурно. И
мы следующий лепесток, я начну выполнение, вы все последующие лепесточки продолжите выполнять самостоятельно. То есть у нас столбик без накида, полустолбик, 3 столбика с накидом, полустолбик и столбик без накида. Так мы с вами вяжем до конца нашего ряда. И я покажу, как завершить выполнение нашего лепесточка и перейти к нашему сегменту ленточного кружева. Мы с вами завершаем выполнение нашего третьего ряда. Это у нас ряд с вами вот таких лепесточков нежных. И смотрите, как я и обещала, завершаем вместе с вами ряд. Столбик без накида под арочку, полустолбик, далее столбик с накидом. И я ввожу крючок в мою третью воздушную петелечку подъема. Вот она. И выполняю соединительную. Мой круговой ряд завершен. Вот такой наш красивый и круглый мотив получился. Мотив сам завершен. И теперь мы будем выполнять сегменты нашего ленточного кружева. Приступим к выполнению первого сегмента. Все сегменты будут выполняться практически одинаково. Единственное отличие, это будет идти, сегмент будет идти по лицевой изнаночной стороне. Я вам покажу сейчас. Ну, то есть будет смотреть как бы на одну и другую сторону. Вот так, смотрим. Я уберу пока. Вот, видите, круглый мотив, и будет сегмент идти с одной стороны и с другой. Само выполнение их абсолютно одинаковое. Единственное, в самом первом нашем сегменте закрепление к круглому элементу будет отличаться. А все последующие сегменты, второй, третий, уже будут идти абсолютно с одинаковым присоединением. Ну, я вот разверну вот так. Мы с вами все провяжем, обязательно все проговорим и, конечно же, посмотрим. Будет получаться очень красиво и нежно. И я убираю ленту, а мы продолжаем работу с вами. И начинаем выполнение нашего сегмента с 5 воздушных петель, то есть с арочки. 1, 2, 3, 4, 5. Выполнили. Далее, смотрите, я работу разворачиваю. И вот мой лепесточек, который идет следующий. Я ввожу крючок в средний столбик из столбиков с накидом. Их всего 3, помните, да, я вязала. И вот в средний. Легко посчитать. Смотрите, идет столбик без накида, полустолбик с накидом и следующий. Если вы сомневаетесь, проверяйте себя так. И выполняю столбик без накида. Далее я выполняю 3 воздушные петли подъема. Разворачиваю опять работу. И под мою арочку буду провязывать 9 столбиков с одним накидом. И я выполняю. 1, 2, не спешите, внимательно, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9. 9 столбик с одним накидом. Выполнили. Под арочку. Видите, да? Далее мы будем с вами выполнять сложные столбики. Но опять же, первый столбик, ввиду того, что мы заменяем наши столбики воздушными петелечками, он будет немножко отличаться. И, конечно же, мы с вами все это провяжем. Что мы делаем? Мы с вами работу разворачиваем. Я выполняю 2 воздушные. 1, 2. Далее я выполняю накид на крючок и ввожу крючок, видите, да, вершинку столбика, который идет следующий.
То есть вот смотрите, я пропускаю эту вершинку и в следующую ввожу крючок. И выполняю столбик с накидом. Потерялся накид. Мы повторим. Выполняю столбик с накидом. Провязали. Далее, очень внимательно. Я выполняю 3 воздушные петли. Опять работу разворачиваю. И смотрите, вот мой следующий лепесточек после того, как я закрепилась. Да, вот он. Опять же, я в этом лепестке ищу центральный столбик из 3. Центральный имеется в виду столбик с накидом. Ну, он вообще центральный, потому что нечетное количество у меня столбиков. И я выполняю столбик без накида, то есть как бы закрепляю. Видите? Далее я выполняю арочку из 5 воздушных петель. 1, 2, 3, 4, 5. Выполнили. Опять работу разворачиваю и выполняю накид на крючок. И смотрите, ввожу крючок, вот, да, мои 2 петли. Как мы всегда выполняли в сложных столбиках. И провязываю столбик с накидом. И вот сейчас я остановлюсь, и вы увидите, то есть сложный столбик готов. Единственное, да, в нем мы некоторые столбики заменили воздушными петелечками. Теперь выполняем сложные столбики, как мы выполняли их и ранее. То есть 2 накида на крючок. Я ввожу крючок в вершинку столбика и провязываю незавершенный столбик с накидом, накид и незавершенный столбик с накидом. Вместе 2 вершинки, провязываем столбик с накидом и 1, 2, 3, 4, 5 и столбик с накидом за наши 2 вершинки. Вот таким образом. Все мы выполняем точно так же в наших столбиках, как и выполняли ранее. То есть ничего сложного. Далее мы будем выполнять наши сложные столбики. И смотрите, всего у меня сложных столбиков должно получиться 5. Мы с вами уже 2 выполнили, то есть осталось выполнить 3. Продолжайте самостоятельно. Мы с вами, видите, да, вот выполнили очень красивый такой сегментик. Еще не до конца. Выполнили сложные столбики, как и договаривались, 5 штучек. И теперь смотрите, закрепляем этот сегмент. Мы выполняем первый столбик с 2 накидами. Я его провязываю в воздушную петлю, 3-ю воздушную петелечку подъема, туда, куда и провязывала. Вот видите, уже провязанный столбик. И выполняю столбик с 2 накидами незавершенный. Далее 2 накида на крючок. И вот видите мой лепесточек, куда я провязывала столбик без накида. И в соседнюю вершинку я ввожу крючок и выполняю незавершенный столбик с 2 накидами. Далее общая вершинка. Видите, да, то есть я закрепила мой сегментик вот таким образом. И сразу я приступаю к выполнению лепесточков. То есть как я делаю? Я работу разворачиваю, и наши лепесточки выполняются как и ранее. Под арку я выполняю столбик без накида. Далее полустолбик. Далее 3 столбика с 1 накидом. 1, считаем, 2, 3. Далее полустолбик и столбик без накида. То есть вот такие лепесточки. Опять же столбик без накида, полустолбик, 3 столбика с накидом и так далее. Так мы выполняем до конца нашего сегментика. То есть у нас получится с вами 5 таких лепесточков. Мы с вами связали все наши лепесточки и продолжаем работу. Далее очень внимательно смотрите, видите вот столбик, который мы с вами выполняли, и я ввожу крючок, как будто заканчиваю наше пико, то есть вот захватываю за 2 нити.
Именно такой прием в пико используется. Я захватила столбик за 2 нити и выполняю соединительную. Далее я работу разворачиваю. Смотрите, пропускаю соединительную, вершинку первого столбика. Это у меня столбик без накида, который под арочку связан, столбик лепестка. Я выполняю соединительную. И теперь считаю. 1, вершинку второго, 2, 3 и 4 соединительная или соединительный столбик. Выполнили. Я нахожусь прямо вот столбик с накидом, наш центральный. Далее я буду делать арочку. Арочку я буду делать из столбика с 3 накидами. Я выполняю 3 накида на крючок, подтягиваю накиды, придерживаю их и опять же ищу средний столбик. 1, 2, 3, 4. Это средний столбик из 3 столбиков с одним накидом. И провязываю столбик с 3 накидами. Аккуратненько, не спеша. Второй накид, третий и 2 вместе. И у меня с вами получилась вот такая арочка. И я могу приступить уже к выполнению столбиков с накидом. То есть все точно так же, как мы делали с вами ранее. Наши вот эти столбики. Что мы выполняем? 3 воздушные, петли подъема. И дальше под арочку, как и в предыдущем сегментике, я провязываю 9 столбиков с накидом. Вяжем 1, не спешим, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 и 9. Выполнили. Мы с вами выполнили под арку 9 столбиков с одним накидом. Далее будем выполнять ряд сложных столбиков. И так же, как и ранее, мы начинаем выполнение. 2 воздушные, работу разворачиваем, накид, пропускаем вершинку в следующую столбик с накидом. Выполнили. Далее 3 воздушные. И теперь вот очень внимательно смотрите, все последующие сегменты закрепляются одинаково. Мы с вами выполняем накид на крючок и будем закреплять столбиком с одним накидом. Разворачиваю работу. Вот мой один лепесток, куда я закреплялась, а это следующий лепесток. Опять же, я ищу в нем центральный столбик. 1, 2, 3, это 4 столбик. И выполняю в него столбик с накидом. Вот таким образом. Далее арочка. 1, 2, 3, 4, 5 из 5 воздушных. Работу разворачиваю, накид на крючок, захватываю 2 нити и столбик с накидом. Мой первый сложный столбик готов, в котором некоторые столбики заменены воздушными. Далее мы выполняем сложные столбики, то есть все как и прежде. Мы выполняем 2 накида на крючок. Я начну выполнение, вы продолжите самостоятельно. Ввожу крючок в вершинку, первый столбик, накид, второй столбик. Далее провязываю 2 вершинки и далее провязываю столбик. Арочка из 5 воздушных. 1, 2, 3, 4.
5, накид, ввожу крючок, захватив 2 нити и столбик с накидом. Выполнили. Так мы с вами будем выполнять до конца нашего ряда. Всего у нас с вами, как и ранее, должно получиться 5 таких сложных столбиков. 2 готово, мы выполняем еще 3. Мы довязали с вами наши сложные столбики. Видите, 5 штучек сделали, как и договаривались. Очень нежненько, красиво получается. Давайте вот я так вам покажу. И теперь продолжим нашу работу. И смотрите, все сегменты в дальнейшем будут крепиться вот так, как мы сейчас будем с вами делать. Предыдущий сегмент крепился за счет 2 столбиков. Видите, вот один и второй. Здесь у нас будут 3 столбика. Давайте я покажу, и потом мы с вами еще раз разберем. Я выполняю 2 накида на крючок и ввожу крючок в петелечку подъема, куда был провязан последний столбик сложного столбика. Ну, то есть все то же самое, да, мы выполняем незавершенный столбик с 2 накидами. Выполнили. Далее 2 накида на крючок и выполняем столбик с 2 накидами в столбик без накида вот нашего лепестка. Тут у нас соединительная была, но мы прямо под соединительную выполняем в сам столбик. И опять же столбик с 2 накидами мы выполняем незавершенный. Далее мы выполняем 3 накида теперь на крючок. И вводим крючок, смотрите, очень легко. Вот наш лепесточек, куда мы провязывали, и столбик вершинка, и в следующую вершинку, то есть она как бы соседняя. Захватываем за 2 полупетли и провязываем незавершенный столбик с 3 накидами теперь. И теперь все петелечки на крючке провязываем вместе. То есть у нас с вами получилось 3 незавершенных столбика. И хорошо подтягиваем. Далее я работу разворачиваю и начинаю выполнять, обвязывать арочки, то есть выполнять лепестки. Я выполню сейчас столбик без накида, потом я вернусь и просто расскажу отличия. Смотрите, в этом случае мы выполнили 3 столбика, и в дальнейшем все сегменты будут закрепляться именно так. То есть 1, 2 и 3. А в первом случае мы выполнили то же самое, но только, естественно, по другой стороне. И выполнили всего лишь 2 столбика с 2 накидами. А здесь у нас 2 столбика с 2 накидами, столбик с 3 накидами. И в дальнейшем, неважно, сегмент наш находится на этой стороне или на этой, так будет идти закрепление. И мы работу уже с вами развернули и продолжаем вязать наши столбики разновысокие. Столбик без накида готов. Далее полустолбик, 3 столбика с 1 накидом. Я первый лепесточек сделала, вы продолжите самостоятельно. Полустолбик и столбик без накида. Далее под арочку столбик без накида и продолжаем. Выполняем все так наши лепесточки. Я выполнила все лепесточки. И вот смотрите, мы находимся сейчас на одной стороне ленты. Я переверну, покажу другую сторону ленты. Видите, нежно, красиво, ажурно очень получается. И мы с вами продолжаем вязать. У нас, смотрите, теперь будет сегмент точно такой же с этой стороны. Только единственное, как я и говорила, закрепление с этой стороны будет идти точно такое же, как здесь. То есть все сегменты будут такие, как мы уже с вами связали, только они будут то с одной стороны находиться, то с другой.
Я начну выполнение, вы продолжите самостоятельно. Смотрите, вот у нас наш сегментик. И мы выполняем дальше все вот точно так же. Что мы делаем? Мы с вами вводим крючок в вершинку столбика, выполняем соединительную вершинку и еще одну нить, да? Как мы делали это ранее, только там был столбик без накида, здесь столбик с накидом. И в дальнейшем уже везде будут столбики с накидом. Работу я разворачиваю. Пропускаю соединительную и в вершинку столбика ввожу крючок, выполняю соединительный столбик и считаю 1, 2, 3, 4. Выполнили. Далее 3 накида на крючок. Я 1, 2, 3 в четвертую вершинку ввожу и провязываю столбик с 3 накидами. Буду вязать немножко быстрее, потому что мы уже это все с вами провязывали. Просто покажу, как выполняется еще точно такой же сегмент, только уже на противоположной стороне. 3 петли подъема, 9 столбиков с накидом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Выполнили. И теперь что мы делаем? Мы, как и ранее, выполняем 2 воздушные петли, работу разворачиваем. Далее у нас идет столбик с накидом в вершинку следующего столбика. Далее 1, 2, 3 воздушные. Опять же работу разворачиваем. Накид. И следующий лепесток, как мы помните, делали это раньше, опять же 1, 2, 3 в четвертый, то есть это средний столбик, мы выполняем столбик с накидом. Арочка из 5, 1, 2, 3, 4, 5, работу разворачиваем, накид, захватываем 2 нити. И столбик с накидом. И далее выполняем наши столбики до конца ряда. Мы с вами выполнили наши сложные столбики, и я остановлюсь, покажу вам поближе. Видите, да, то есть мы выполняем уже сегментик противоположный, и при соединении у нас с вами будет точно так же за счет 3 столбиков, как мы выполняли по этой стороне. 2 столбика с 2 накидами и 1 столбик с 3 накидами. Приступим. Здесь не спешите, все очень просто, лента вяжется достаточно быстро, очень ажурно и красиво смотрится, главное не спешить. Мы выполняем 2 накида и вводим крючок в 3 воздушную петлю подъема, куда уже провязан наш столбик. Выполняем первый столбик с 2 накидами незавершенный, 2 накида и в столбик без накида нашего лепестка. И опять столбик с 2 накидами незавершенный. Далее 3 накида на крючок, и здесь вот вершинка, куда мы провязывали столбик с накидом, и в следующую вершинку мы выполняем наш незавершенный столбик с 3 накидами. 1, 2, 3. И теперь смотрите, все петелечки на крючке, то есть делаем общую вершинку, мы провязываем вместе. Далее работу разворачиваем и столбик без накида, начинаем выполнение лепестков.
Так вы выполняете все уже самостоятельно, всю ленту на необходимую вам длину. Не спешите, внимательно, аккуратненько, у вас получится очень ажурное и красивое полотно ленты. Дорогие друзья, сегодня мы с вами научились вязать нежнейшее ленточное кружево, несложное. Я показываю шаг за шагом, и выполнение начинаем мы с нашего круглого элемента, затем мы выполняем с вами сегментики. Обращаю ваше внимание, что используются сложные столбики, которые мы с вами все научились провязывать и вязать. Вот так смотрится наше кружево. Обязательно пишите в комментариях, что у вас получилось, какую вы пряжу использовали. Спасибо, что вяжете вместе со мной, и творческих вам успехов!